Так, ну что, отъехал я от мастерской. Причина цакания была не в этом, как его, не в том, что диск там, как говорится, колодки не те, колодки еще походят. Вот. Надо менять, но еще походит. А вот то, что это. Колесо грыжей пошло, блин. Вот это жопа, блин. И эта грыжа херачила это. Задевала об этот. Как его? Об амортизатор. Чик-чик-чик. Все. Надо было сразу заехать, блядь. Алексей, надо будет его записать. Алексей. Ну что ж, хорошая фамилия. Имя, вернее, Алексей. Так, а теперь давление не то показывает, да? Меня не должно показывать провод. Датчика нету. Заднее колесо поставили на передок. Это вот сейчас переднее должно показывать. На заднем колесе датчика нету. А это самое. А показывает, блядь.
Так, ну что, надо сейчас колесико. Посмотреть, что у меня там пара, и поставить на задок пару одинаковых колес. А это будет запасное, блин, для передков.